Привет, два Андрея встретились и идем. Куда идем? Куда мы идем? На зоопарк, на базу, на землянку. Все, всем пока. Мы пришли уже. Вон друг там что-то достает. Мы уже на месте. Он тушенку взял. Сейчас будем разводить костер по традиции и достраивать эту крышу. Девки страшила, весь в слизи серой, глаза сидим, слушаем аудиокнигу возле костра, кофеек скоро будем выпивать, колонку включили и будем крышу делать. Уже потом, через время, продолжал рассказывать дед, я ее в лесу повстречал, поздоровался, она молча зыркнула, да мимо прошла. Сам не знаю, зачем я оглянулся. Почти сразу. А бабки на тропинке-то и нет. Только птица сидит. И большая такая, вроде совы. Я даже остановился, понаблюдать хотел, а она раз и взлетела. Может, она мне просто глаза отвела, да посмеялась после. Не знаю. Могу только повторить, что лучше ее не провоцировать. Совсем не так проста она, как представляется на первый взгляд. Эпизод 4. Закрут. Внучка Васильны, Татка, нас не замечала. Подруг Вики у нее не было, да она и не стремилась сблизиться ни с кем из местных девчонок. Татка приехала к бабке на все лето и маялась от безделья и скуки. Сквозь редкие доски соседнего забора видно было, как бесцельно слоняется она по саду или зависает в гамаке то с книгой, то с подборкой старых журналов, которыми снабдил Васильну дед.
Когда бабка прибежала к нам и попросила что-нибудь почитать для внученьки, он посоветовал: «Ты бы, соседка, вместо журналов вручила внучке тяпку и на прополку отправила. Или вот шлангом пользоваться научила. И тебе помощь, и ей развлечение». В ответ Василина только вздохнула. «Не приучена Танюшка к деревенскому труду, да и переутомилась в школе. В 10 класс отличницей перешла». Иногда в самую жару Татка появлялась на речке, наскоро окунувшись у самого берега, расстилала полотенце и принималась сушить волосы. Расплетала косу, ворошила, перебирала длинные пряди. Волосы у нее были потрясающие. Длинные, густые. Они струились под солнцем сияющим золотым потоком. «Опять перед нами красуется выскочка!» Злились девчонки, заметив, как пацаны, почти ослепленные, словно в трансе, таращились на Татку. А та, наслаждаясь всеобщим вниманием, принималась позировать еще более нарочито. Случай, о котором я собираюсь рассказать, произошел в разгар лета, на Купальскую неделю. Буйно цвели травы, медвяный сладкий дух простирался над полями. Мы ходили чуть очумелые от жары, от окружающей красоты, от щедрой и изобильной летней благодати. Вот чай. Но такое чудное утро и истории девчонки слушаем. наладили со Включимся, цветами когда на дальние луга. тушенка сделается и Собирались чай. плести венки на пустынь. Если не Короче, считать мы уже перекатывающиеся в нижнем ящике бутылки с кашу горячим делаем. самогоном. Поморщившись, Юра прикручивает крышку уже на место и темнеет. выпрямляется, осматриваясь. Ну, мы решили еще Лишенная немного остаться. дедушкиных вещей спальня чудится раздетой и растерявшей все Вот. секреты. Каша Не варится, узнать теперь, тушенка. зачем дед шарил рукой под матрасом, когда думал, что рядом На скоро никого мыши, нет. походу. Не посмотреть, что хранилось в жестяной Граница банке на рассыпана. верхней полке шкафа. Короче, мы сейчас наслушались страшных историй. Ну, как сказать страшно. Не то, что для малышни страшные истории на ночь, а нормальные. Сейчас тушить будем костер. Гречневая каша. Ой, рисовая каша. Да не открывай. Давай покажу. Такая у нас каша. Вообще маля. Очень вкусная. Будем ходить. Сейчас темно, но не передает камера. Все. Всем пока. Короче, все, мы уже уходим. Яблочко ждем. Здесь каша. Все. Уходим. Темно уже. Костер догорает. Все. Всем пока.